Вот запахну, да? Зубов на лед и засунулся в рану Все, к вечеру рана уже гнила Все, плюсом два месяца койки Он лжет, еще раз говорил а, Как круто не придерживаться верности а, значит, Следующий сериал мы посмотрели а, Как круто жить на две семьи вообще Не проблема, это катастрофа Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. І звісно, це свіжий випуск російської антипропаганди. І щоб ви навіть не сумнівалися, ми не будемо жити винятково і тільки перепалкою чи якимись заявами зі Сполучених Штатів Америки. Бо щоб там не відбувалося за океаном в геть іншому часовому просторі, головні події продовжують відбуватися на полі бою. Тож не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф і коментуйте. то и і Саряна еще сильнее И пахнет? Вот сейчас запахнет. Не, нет, и... нет, нет. И... прям рядом. Все <социклон> улыбаться там полыхает. Самсунг вот, а а а не передает. А да глянем, это полпадит, да. Что у так? На... Ну, ну, ну. Слышь, прям полыхает. Прям рядом. Бо головні вороги Росії це самі СВОшники. Вони настільки не готові виконувати тілі СВО, про які вони не знають. Вони настільки не хочуть продовження війни, що вигадують мільйон тисячу причин, як захворіти і лишитись на декілька місяців у лікарні, тільки б не відправлятися на фронт. Сам СВОшник розповідає про жахливі історії, як бійці навмисно себе заражають, як вони створюють серйозні проблеми своєму. Захворювані навіть не хочу вдаватися в деталі, але далі вони отримують бажане. Вони лягають на койку і декілька місяців. Точно знають, що українські ФПВ-дрони, ракети і все інше їм не страшні. Ніхто не хоче швидкого одужання і ніхто не хоче швидко повертатися на фронти. Ба більше, здається, більше ніхто не хоче займатися окупацією України. При мені багато випадків, різних випадків, які намірно причиняли собі вред, намірно. Вот один из случаев просто э, военнослужащий раненый просто взял э, зубов на лед и засунулся в рану. Все, к вечеру рана уже гнила. Все, плюсом два месяца койки. И таких случаев миллион, которые видел своими глазами. Начните наконец-то себя. Не надо никого винить. Вот спрашиваешь, ты выплаты по ранению получил? Да почему ты не купишь себе какое-то оборудование для того, чтобы ты выздоровел? Почему ты, ну, медицинское, соответственно, почему ты лекарства себе какие-то не покупаешь, чтобы скорейшим образом выздороветь? Зачем вы записываете видео? Зачем вы лжете и чего-то боитесь и при этом пугаете себя и своих близких родственников, заставляете их бежать по всем инстанциям, чтобы там писались рапорта, спасите, помогите. Товарищи, половина притворщиков, которые и половина, которые идут выполнять на тыловые позиции свои задачи по своим ограничениям физическим и по здоровью, по любым ограничениям, командиры вам находят применение для того, чтобы выполнить поставленные задачи. Никто инвалида априори в штурм никогда в жизни не отправит. потому что понятно, зрозуміло, чим штурм может закончиться. Но знайти вам применение, мы всегда ми завжди знайдемо, всі знайдеться для вас. І як би це дивно не було, але здається, що зі мною і моїми висновками згодні навіть старі російські вояки. Такий під собі дружок Калашнікова насміхається в цілому з СВО і підбиває підсумок, який очевидний навіть незрячому. каже, навіщо ми три роки воюємо. Цілі свого нікому не зрозумілі. Розгромити противника ніхто не хоче. Перемоги ніхто не хоче. Від солдатів що вимагають, не ясно. Хоча тут я би все ж таки діда поправила. Від солдатів ясно, що вимагають, померти, здохнути і при тому якомога швидше. О, ось ця от етат Вовка морковка котрий нам зараз час так можна сказати, в шутку, звісно, в шутку. Он то морковку нам показує 20 років. уже даже 25 лет Стадо бредет к этой морковке вот сейчас вот наконец-то мы к 2030 году заживем так как мы должны жить и это продолжается уже 25 лет а где анализ прошлого а где задача состояния настоящего и вот тогда уже третий этап это уже взгляд будущего все эти вещи он оценивает с точки зрения денег и сама военная доктрина напомню создана при путине уже дважды поправлявшаяся при путине тоже имеет целью вооруженных сил не разгром противника, не одержание победы. Она имеет целью, написано прямо, целью применения вооруженных сил, говорю близко к тексту, является создание условий, выгодных для Российской Федерации. То есть боец идет в атаку, а может быть привлечь меня в окопе, не идти, а вдруг уже это уже есть условия, необходимые для Российской Федерации. Я, конечно, утрирую, прощаю, но это так. Так вот, ничего не было сказано, для чего мы воюем там не было сказано, для чего мы третий год ведем войну. И тут же вооруженные силы обрели боевой опыт, согласен. И а дальше что-то невообразимое. Организовано полное взаимодействие между различными родами войск, вооруженных сил и так далее. Он либо не знает этого, что такое взаимодействие военное, либо преднамеренно лжет, если он знает. Но сейчас скажу, вот в этом вот Путин, скорее всего, не лжет, хотя он мастер на это дела. Он просто не понимает, что такое взаимодействие. Гражданин Путин, вы лжете. Гражданин Путин лжет, утверждая, что боевые возможности подразделений и частей увеличились многократно. Он лжет, еще раз говорю. И дальше подойдут такие реверансы там, волонтеров, там, другим общественным организациям, которые поставляют, заботь о наших бойцах. А государство где? И дальше очередная ложь о том, что Промышленность поставляет все необходимое. И перешла на военные рельсы, работают три смены. Может быть, отдельные заводы и работают три смены. Не... Это подтверждается. Но промышленность не перешла на военные рельсы. И, как видно, гражданин Путин и не собирается переводить их. Для него СВО это дело вооруженных сил и тех добровольцев, мобилизованных и других военнослужащих, которые сейчас находятся на, э, на фронте. И уже если говорить уже о бойцах, которым очень тепло говорит, он с такой заботой отечески говорил о наших бойцах, храбрых, мужественных. А почему гражданин Путин не сказал ни слова о раненых, искалеченных на этой войне? Почему ни слова нет, что госпиталя забиты, санитории забиты, поликлиники забиты ранеными? Военная система захлебнулась таким потоком раненых. І якщо офіційно статистика смертності російських СВОшників виглядає так, наче вони помирають, потім воскресають і знову йдуть в бій. Загалом в Росії чиновникам очевидно демографічна криза впала їм на голову, і що із нею робити, вони не знають. Вони і аборти забороняють, і намагаються стимулювати росіянок народжувати якомога більше. Але в цілому, ще з 2014 року в Росії неймовірний провал по Народжуваності. А що ж робити з 22-го року? Росіяни помирають ще швидше, ще більше, а народжуваність ще менше і менше. В Росії не розгубилися і придумали, як перехитрити ситуацію. Тож тепер вони масово видають паспорти мігрантам. Ну а народжуваність лишається все менше і менше серед росіян. А от серед мігрантів набагато більше. Тож цілком ймовірно, вірно, якщо потенційно Російська Федерація залишиться такою державою, як вона є, то років через 10-20 це буде геть зовсім населення з іншим розрізом очей, з іншою шкірою віросповіданням і не тільки мігранти цілком і повністю зможуть поглинути Росію. Може, це теж вихід для нас В це время з время з 2014 року, от по 24 год в старині фантастичний провал рождаємості з мільйон 950 тисяч. В этом году мы опустимся до миллион сто пятьдесят. Минус 40 процентов. Коренное население, вот, о, минус 45 процентов. Коренное. Ну, опять же, мы видим там в Чечне рост, в Дагестане рост, там, в Ингушетии рост. И если мы возвращаемся к исконно русским регионам, минус 50. Минус 50. Это не проблема. Это катастрофа. Мало того, даже не катастрофа, это геноцид. Это геноцид русского населения. Все 10 лет, да, падали доходы населения. Росла закредитованность населения, повторюсь, особенно вот в эскотерских регионах. Да, массово росли микрозаймы. Там сейчас вот там на одного заемщика там уже по три займа. А что мы делали эти 10 лет? Для того, чтобы как-то замылить проблему демографии, наши чиновники в регионах, и, ну, понятно, и в Москве, да, начали массово выдавать паспорта мигрантам. Вот в прошлом году там 178 тысяч паспортов только таджикам. Да, те начали завозить даже своих родительских детей оттуда. Да, массовая рождаемость, да, среди мигрантов. Там 3-4 ребенка в семье, в отличие от Ленинградской области, где 0,88 СКР. То есть Владимир Владимирович, мягко говоря, экономический социальный блок обманывал. За последние там, полгода я пять раз услышал от Владимира Владимировича, что его обманули его западные партнеры. Меркель обманывал, Алант обманывал, там, Минские соглашения обманывали, решение НАТО обманывали. А кто же обманывал Владимира Владимировича внутри этой страны? Для того, чтобы сдержать развитие страны, сделали несколько шагов. Подняли НДС. Вредительское движение. Шаг. Абсолютно вредительский. Потом придумали самозанятых. Рікарізація труда к чему ведет? Асус гарантий. Вот у нас сейчас ще дійсно самозанятых. Асус социальных гарантий, снижение рождаемости. так ведь І було б очевидно, що коли ти бачиш проблему, то назви її ім'я. Ну от хто стоїть за проблемою народжуваності? Ні, не так. Хто стоїть за проблемою шаленої смертності на Росії? Путін, та ви що, смертники в Росії, ну от, принаймні, таких вже не лишилось, тому ніхто не буде стріляти собі в ногу. Знайшли інший привід і інше виправдання шаленої кризи. Виявляється, що у низькій народжуваності в Росії винуваті серіали. Ті самі жвачка, якою переповнені всі російські телеканали, адже вони показують, як круто не народжувати, а як круто жити, наприклад, на дві родини, не зберігаючи вірність. Тобто невинна війна, не винні програми, де вказано про те, що вбивати українців класно, а просто серіальчики виявляється, що серіали культивують життя для себе. Хоча здається, і російська церква, і російський телек, і російські чиновники. Кажуть, что классно помирать и не за себя, а за Путина. У нас происходит катастрофическое размытие семейных ценностей, потому что мы пос... здесь мы посмотрели в сериале, как круто не придерживаться верности. Значит, следующий сериал мы посмотрели, как круто жить на две семьи вообще. Еще один сериал мы посмотрели, как круто вообще не рожать объездить все курорты сначала. И если человек посмотрел 100 серий про то, что верным быть не надо, то если в первой серии он еще подумал, ну, я не знаю, к сотой серии, он точно подумал, с чем мне рожать, мне надо переезжать на патриаршие пруды, при этом срочно, надо срочно найти мужчину, нам израиться, и тогда... Я, может быть, буду готова, если у меня будет домашний персонал, 8 домов, 10 самолетов, и я буду готова. Сейчас мне это не надо, я буду жить для себя. Якось давно не було в лапці Еладіна, Я навіть засумувала, тому що вже 100 років ми не чули про те, як ВСВО Російська Федерація перемогла і навіть на коліна поставила НАТО. Хоча зараз він чомусь вийшов без ура патріотичних промов не радіє, не оголошує ніякої перемоги, навпаки, застерігає росіян від передчасних висновків. Каже, Трамп зовсім не друг Російської Федерації, що він не допоможе досягнути ціли СВО. Цікаво, а як вам хтось може допомогти, якщо не знає, які ваші цілі СВО? Мовляв, він буде намагатися відірвати Російську Федерацію від союзників. Ну, це мова йде, звісно, про Іран, про Північну Корею і про Китай. Тут лапці дещо праві. Сполучені Штати Америки справді мріють розірвати дружбу між Китаєм та Російською Федерацією. Ну а зрештою ніхто до кінця і не розуміє, чий друг Трамп скоріш за все своєї команди і Сполучених Штатів Америки, але що для нього буде стратегічно важливішим, не можуть зрозуміти ані європейці, ані в Російській Федерації. Будемо лише сподіватися, що найгірші із страхів росіян таки справдяться, і в якийсь момент Трамп нанесе свій суттєвий удар. Все бросились прямо вот в объятия вот этого Трампа. Вот Трамп сказал это, Трамп сказал то, Трамп сказал это, Трамп сказал то. Вот всю повестку, получается, в интернет-ресурсах перехватила вот эта вот, получается, повестка именно Трампа. Вот что бы я хотел сказать. Я об этом говорил раньше и сейчас говорю, Трамп не друг России. Трамп друг Америки. Он пытается сделать то, что выгодно для Америки. Надеяться на то, что вот прям сейчас вот все закроется, вот завтра вот он, по, как говорится, по щелчку закроет вопрос и подпишем мы вот мирный договор и все встанет вот прям на места, так все будет красиво, на это надеяться не нужно. Нам всем нужно делать свою работу, максимально не останавливаясь, бить врага, двигаться вперед. Ну и, конечно, сделать так, чтобы вот противник наш не смог захватить там какой-то другой участок нашей территории, для того, чтобы у него не было переговорного кейса, козырной карты, скажем так, для того, чтобы на переговоры, все-таки, когда мы к ним придем, рано или поздно, чтобы он не мог с нами где-то торговаться, скажем, чем бы то ни было. Хочу сказать, что противник, там кто бы какие сказки не рассказывал, это всюду поснимал ресурсы, накопил их, вот снял это всюду беспилотников, беспилотчиков, скажем так, все эти расчеты тоже накопил их, насколько мы фиксируем на Брянском направлении. Ну и понятное дело, где конкретно он будет пытаться нанести удар для того, чтобы сесть за стол переговоров, имея на руках какой-то кейс переговорный, мы точно сказать не можем. Мы делаем все, что в наших силах и пытаемся раскрыть, скажем так, планы противника, ну и, конечно, максимально нанести, нанести по нему упреждающий удар. Тот участок, где знаходиться спецназ Ахмат, Я в принципі ну уверен, що на этом мы, ми, звісно, вряд ли пропустим. І друзі, наш серіал про життя в дурдомі на сьогодні завершено. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на youtube канал Крубанова Лайф. Коментуйте почути і побачене. І звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!